мы представляем короткометражный игровой фильм «Стороной дождь». Это сказка, фольклорная сказка, фэнтези. Происходит в наши дни, в наше время в Петербурге, в некой такой параллельной сказочной реальности. Хронометраж 18 минут. Надеемся очень, что она будет интересна от 12 до 99 лет. Может быть, и раньше. Посмотрим, как мы сможем завуалировать некоторые моменты. Референс, ну, это моя любимая сказка из таких именно сказки фэнтези. Это «Запределье». И хочется как раз сделать что-то очень-очень красивое и красочное. Мы сняли то, что фото вы сейчас будете видеть в презентации. Это в пятницу мы снимали кинопробы, совмещенные с этюдом, с актрисой, которая будет играть главную роль, и с костюмом, который мы сделали для другого видео, но он будет в похожем стиле, просто другой губернии костюм, Архангельской. И мы просто, чтобы вы видели, как смотрится, мы пробовали и смотрели, как актриса, в общем, как работает команда. Логлайн фильма: Аглая увлечена фольклором и мечтает стать знаменитым художником в Петербурге. Она приехала из Архангельской губернии и временно работает курьером. В обход курьерской службы за значительную доплату соглашается взять заказ, который впутывает ее в криминальную историю. И спасти Аглаю может только волшебство. Собрана команда проекта. У нас будет работать 3 художника. Это стилист, дизайнер, по гриму, по прическам и костюм мы будем делать вместе с ней. Это Вита Истерлин, моя партнерша, с которой мы делаем перформансы сценические, танцевальные. Но это дальше будет слайд. Художник Виктория Устинова, очень талантливая петербургская художница, у нее было много выставок, мы работали с ней, она работает как режиссер в музыкальном театре, сорежиссер, в общем, интересная девушка, сценаристка Инна Гридина. Мы работаем сейчас с ней очень тесно и интересно получается. И оператор Максим Сукманов, мы работали с ним первый раз, но качеством я очень довольна, я в приподнятом настроении, получилось красивое видео. В роли Аглая Аполлинария Лебедева. Ассистент режиссера, это она фотографировала, Мария Проченкова, и художник костюма героя, потому что он будет очень отличаться, Евгения Чихачева. Народный костюм и эскиз Виктории Устиновой. Это героиня в интерьере Петербурга. Я не стала фото Петербурга вставлять, но я думаю, что представить можно. О себе немного и о нашем коллективе. Мы участники творческого объединения «Азарава». Нас вообще 3, но мы работаем со многими петербургскими артистами пластического жанра, оригинального. Это танцевальные какие-то, спиннерские истории. Мы работаем с огнем, с реквизитом. Это наши костюмы, мы все делали своими руками, и перформансы придумаем полностью сами. Выступали на фестивалях. Описание проекта. В общем, команда собрана, всем очень комфортно друг с другом. Съемки планируются в конце августа, наверное, в сентябре, потому что рыжая героиня на фоне красной осени будет очень красиво смотреться, и мы думаем, что, может быть, часть интерьера мы снимем в августе, а уже натурные съемки мы снимем в какой-то солнечный день в сентябре. Мы сейчас дорабатываем сценарий. По итогам кинопроб мы немножко пересмотрели главного героя, поэтому я не стала его представлять. Ищем локации, собираем, да, материал больше. И стоимость проекта, ну, мы можем его сделать дешевле. Все увлечены, уже многое сделано. Мы сейчас уже делаем костюмы, уже разрабатывается грим, дизайн. Но если будет возможность привлечь каких-то инвесторов, то, конечно, это будет настоящая волшебная сказка. Мы ищем на проект продюсера, звукорежиссера, художника по свету, потому что свет будет в нашей истории одним из очень важных элементов. Мы хотим работать с тенями, в общем,
такие довольно интересные задумки. Ищем локации, но даже не столько ищем, сколько подбираем. Есть у нас варианты, но в связи с эпидемией все это так не очень просто, потому что у нас сюжет идет на квартирнике, и кто согласится, как у нас будет, мы будем это тоже смотреть. И ищем финансирование. Часть денег есть, но, конечно, не столько, сколько бы хотелось для волшебной сказки. Карта привязана к моему телефонному номеру, мои контакты. Всем очень большое спасибо за внимание. И у нас действительно очень крутая заинтересованная команда, и хотелось бы снять это по-настоящему волшебное и, главное, интересно для тех, кто будет смотреть. Я не сказала, может быть, про почему эта тема, но я думаю, что видно, что я много посвятила. Это фильм посвящение моим прабабушкам, приехавшим в Петербург из деревень, и всю жизнь мне мама говорила, там, не носи длинную юбку, ты похожа на деревенскую, стригись коротко, ты похожа на деревенскую, там, не плети косу, ты похожа на деревенскую. Не знаю, почему это было так для нее важно, но придя, да, к какой-то зрелости и начав заниматься творчеством, я осознала вдруг, что все вот это во мне, что привезено моими прабабушками, все, что во мне, моих предках, это самое ценное, что у меня есть, и делает меня такой, ну, такой, какая я есть. Вот, и это фильм посвящение моим прабабушкам, моим близким подругам, тоже приехавшим в Петербург и ищущим себя здесь, в творчестве, в реализации, в любви и всем остальном. Спасибо вам.